И летели листовки с неба на пороге замерзших квартир. Будет хлеб, вы хотите хлеба? Будет мир, вам не снится мир? Дети, плача, хлеба просили. Нет страшнее пытки такой. Ленинградцы ворот не открыли и не вышли к стене городской. Без воды, без тепла, без света. День похож на черную ночь. Может, в мире и силы нету, чтобы все это превозмочь. Умирали и говорили, наши дети увидят свет, но ворота они не открыли, на колени не встали, нет. Мудрено ли, что в ратной работе город наш по-солдатски хорош? Петр построил его на болоте, но прочнее земли не найдешь. Александр Гедович, Ленинград. Весна идет, и ночь идет к рассвету. Мы все теперь узнали на века. И цену хлеба, если хлеба нет. И цену жизни, если смерть близка. И деревень, обугленные трубы. И мирный луг, где выжжена трава. И схватки рукопашные. И трупы в снегах противотанкового рва. Но так владело мужество сердцами, что стало ясно, он не будет взят. Пусть дни бегут, и санки с мертвецами, недобрый час по Невскому скользят. Людское горе, кто его измерит, под бомбами, среди полночной тьмы. И многие, наверное, не поверят, что было так, как рассказали мы. Но Ленинград стоит, в победе кричит, и все слова бессильны и пусты, чтобы потомкам передать величие его непобедимой красоты. И люди шли, чтоб за него сражаться. Тот, кто не трус, то честен был и смел. Уже бессмертен, слава ленинградцам, честь их девиз, бессмертие их удел. Юрий Воронов. Сотый день. Вместо супа – бурда из столярного клея. Вместо чая – заварка сосновой хвои. Это все ничего. Только руки немеют, только ноги становятся вдруг не твои. Только сердце внезапно сожмется, как ежик, и глухие удары пойдут не попад. Сердце, надо стучать, если даже не можешь. И смолкай, ведь на наших сердцах Ленинград. Бейся, сердце, стучи, несмотря на усталость. Слышишь, город клянется, что враг не пройдет. Сотый день догорал, как потом оказалось, впереди оставалось еще 800. Я не был на фронте, но знаю, как пули над духом свистят, когда диверсанты стреляют, следящих за ними ребят, как пули рубят детское тело, и кровь алым гейзером льет. Забыть бы все это хотелось, до ночи шрам не дает. Я не был на фронте, но знаю, сгоревший взрывчатки угар. Мы с Юлькой бежали к трамваю, вдруг свист и слепящий удар. Оглохший, дымящийся куртки, разбивший лицо в панели. Я все же был жив от Юлки, остался лишь только портфель. Я не был на фронте, но знаю, тяжелый грунт братских могил. Он павших друзей накрывает, и наши сердца придавит. Как стонет земля ледяная, когда оманала заряд. Могилы готовы, я знаю, мы знаем, с тобой, Ленинград. Черная дура в блокадной ночи. Холодно очень, вставлено вместо стекла картонка. Вместо соседнего дома воронка. Поздно, а мама все нет и чего-то. Еле живая ушла на работу. Есть очень хочется, страшно, темно. Умер братишка, утро, давно. Вышла вода, не дойти до реки. Очень устала, сил уже никаких. Ниточка жизни натянута тонко, а на столе на отца похоронка.
вдогонку плывающий по невредению, полгод 42-й. Меня шатало от голода, от горя, от тоски. Но шла весна, и было горя мало до этих бед. Разбитый на куски, как и рафинат сырой ноздреватый, под голубой литейного пролет. Размеренно раскачивая лад, шел по Неве, с дороги жизнь лед. И где-то там, не выпасе середине, я увидал с литейного моста на медленно качающейся льдине отчетливо подобие креста. А льдина подплывала за быками перед мостом, замедлила разбег. Крестообразно в стороны руками был эту льдину впаян человек. Нет, не солдат убитый под Дубровкой на окаянном Невском пятачке, а мальчик по-мальчишески неловко в ремесленном кургузом пиджачке. Как он погиб на ладу, не знаю, был пулей сбит или замерз в метель. По всем морям, подтаявшая с краю, плывет его в хрустальной постели. Плывет под блеском всех ночных созвездий, как в колыбели на седой волне. Я видел мир, я пол земли изъездил, и время душ раскрывало мне. Смеялись за эти блонды, плясали в антифагасте школьник. А он все плыл и плыл, как тихий стон, сквозь материнский сон. Землетрясение встряхивали суши, вулканы притормаживали пыл. Ревели бомбы и немели души, а он в хрустальной колыбели плыл. В моей душе покоя больше нет. Всегда, везде, во сне и наяву, пока я жив, я с ним плыву по свету, сквозь память человечества плыву. Я не учился ползать стрелять, земля возвала и оставила парку. Военкомат, старенькая мать, то на меня смотрела, то на карту. И я крепился, чтоб не крикнуть «Ой!», сказал ей только коротко «Так надо!». Шатаясь, мама шла по мостовой, рукой касаясь гладкого приклада. А он мне чуть ли не по пяткам бил, но по разбитой трепетской дороге я гордо в неизвестность уходил, хотя и ныло сердце от тревоги. Чем дальше шел, от гнева распалясь, тем беспощаднее делался и строже. И становилась мне родная власть, от боя к бою, ближе и дороже. Где б я не был заброшен войною, среди черных и дымных полей, все мне чудится сад под луною, и на взморье гудки кораблей. Там под вечер тихо плещет Невская волна, Ленинград мой, милый брат мой, родина моя. Все, что ты мне прощаешь, шептала, стало сердцу навеки родным. Только белая ночь трепетала под литейным мостом пружинным. Знаю, знаю, примить-ка на надо, там, где мы проходили с тобой. Под разрывы немецких снарядов наша молодость вышла на бой. Не сломили нас смерть и блокада, и пройдет словно песенка вновь. Под вечерним солдам Ленинграда нерушимая наша любовь. Там под вечер тихо плещет Невская волна. Ленинград мой, милый брат мой, родина моя. Как это было, если спросят, то я отвечу было так. Взялась ракетная россыпь и разорвала долгий мрак. И вмиг на площади Дворцовой январский кончился мороз, и жены, матери и вдовы впервые не вскрывали слез, и голубым огнем прекрасным была Нева озарена, и становилась неопасной опять любимая страна. И мальчуган войну рожденный, впервые видевший салют, кричал по-детски восхищенно: «Победа! Гитлер рукопут!». Я утверждать сегодня смею, что в этот день, в тот давний год, был весь медалями усеян мой ленинградский небосвод.